Привет, скажи! Привет! Привет! Это мама. Мама в красном море. Рыбками вокруг. Под низом кораллы. Обалдеть, да? Фиолетовая, красивая такая. Ага. Вон она сейчас там внизу. О, что это они туда все толпой ринулись? Радует, что за руку не цапают, не думают, что хлеб. Не было вообще. Я даже, честно говоря, я не помню. Я помню, что не было. Девочки, ви що? Все, я боюся, дівчата, як? А може вона тільки в коралах плаває? Ну, что такое приснится? Да? Сказал я себе. Вон она. Вон, смотрите, девчата. Вон она поплыла. Лариса, смотрите. Мама дорогая. Это метр она. Может, она только под кораллом?
А? Может быть, она, видишь, по дырочкам, по дырочкам. Девчонки, смотрите, какая рыба плавает. Длиннючая. Оля, посмотри, какая длинная плывет. Так встань. Такую длинную мы еще не видели, да? Она как... Какая красота. Ой, блядь. Я уже катастрофа, блин. Там типа и такой же. Короче,